Девочки, троечку хотите? Да, троечка! Будете тогда играть сценки. Кто будет Снегурочкой? Я! А можно не я? Кто я? Снег. Блин, ты серьезно? Может, ну эту троечку? Так, все, учим до завтра. Сейчас будут выступать мои девочки. Дорогой директор, от души душевно в душе, бесталантливые клуши будут петь и танцевать, можем глазки закрывать. Середина декабря, снега нет, у всех столбняк. Ой, тоска. Вон, быстро. Я Снег. Верю. Снегурка, извини меня. Где ты был? Пивас не выпьет сам себя. Чтобы вот так вот не кашлять, надо меньше снега жрать.